Ребята, всем привет! Вы меня постоянно спрашиваете, чем изжог лучше Висна. Сейчас я вам объясню. Ебать, нахуй. Погнали сначала. Задняя подвесочка, смотрим. Она у нас идентичная. Ну, то, что это потеет, это все нормально. Идентичная. Дальше идем. Вот это еще поинтереснее начинается. Если у вас изжог с мотором от Москвича, помянем нас, помянем. Тут моторчик только шестерочный должен стоять. Моторчик, карбюратор. Бам! А вот передняя подвеска здесь уже интереснее. У Виса-то у нас двухрычажечка, как у Жигулей, у шестерки. А здесь у нас Макферсон. Это поэтому я вот так вот в потоке шашкую просто бешено. Всем пока.